Здравствуйте, уважаемые любители рок-музыки! Поздравляю всех вас и нас с Днем Защитника Отчизны, нашей великой русской могучей отчизны. И хочу поздравить отдельно всех, кто сейчас в море, на земле, в небе, защищает нас на вахте, в карауле, в дозоре. И произнести для них стих. Кто защищает землю русскую от супостатов? Кто защищает наш спокойный мирный сон? Конечно, наша армия с традицией богатой бить всякую нечисть. И Гитлер это хорошо запомнил, и Наполеон. Хочу поздравить всех защитников отчизны и тех, кто в небе, на земле и моряков. Слава вам, что вы служите отчизне бескорыстно. Здоровья вам и смелости, и воли, чтоб когда надо, вы побеждали всех врагов.